всем добрый день меня зовут валентин я представитель компании Microsoft украина. сегодня расскажу об облаке Microsoft что оно может вкратце какие у них какая степень защиты применяется в облаке Microsoft и для каких сценариев мы предлагаем использование облака для банковского сектора финансового сектора. Для начала хочу поблагодарить компанию, компанию Компарекс Украина за предоставление слова. Хочу сказать, что это люди, которые не только умеют продавать, но умеют заставить облако работать, вот и делать это достаточно профессионально. Поэтому что о чем о чем о чем сегодня? Как бы для начала пару слов про о безопасности ну, в принципе использование облаков точно так же, как использование мобильных девайсов и расширение набора всяких датчиков, устройств и так далее, и так далее приводит к тому, что на самом деле такое понятие как периметр защиты, по нашему мнению, ну в принципе сейчас ну, это, это такое понятие очень абстрактное. То есть это вы можете, конечно, себя утешать в том, что у вас есть периметр защиты, но на самом деле ваши сотрудники ходят с телефонами, этого периметра нет как такового. Поэтому на самом деле использование и сервисов и мобильных устройств и так далее и так далее оставят безопасников в положении, когда они должны проактивно заниматься какими-то ну, дополнительными действиями и сотрудничать с бизнесом, а не закрывать, скажем так, закрывать дырки, закрывать периметр. Microsoft сейчас как бы Прошло какое-то время такое небольшого изменения в подходе Microsoft к продуктовой линейке. Microsoft очень сильно в последнее время повернулся в сторону облачных вычислений и наращивает количество сервисов именно по защите облачных сервисов. Но а, в любом случае, а, как бы не могу не начать с того, что а, в последней версии, что было, появилось в последней версии десятки для защиты ваших endpoint, да, то есть для защиты а, м, рабочих станций и девайсов. Мультифакторная аутентификация, то есть биометрика, это credential guard, это обратная защита от утечки данных и защита идентификационных данных. Device guard ⁇ это препятствие взлета там, вражеских программ и запуск только тех программ, которые вам необходимы, которые вы разрешаете. И шифрование данных ⁇ это разделение данных на корпоративные и некорпоративные. Это вот в скором времени появится эта штука, когда как бы, пользователь может работать на девайсе, при этом иметь там личные данные и корпоративные данные, при этом корпоративные данные будут зашифрованы и недоступны, если пользователь заходит под, под логином лично. Теперь к облаку, это было необходимое вступление, я не мог не сказать про десятку, поймите меня правильно. Значит, теперь, теперь, собственно, об облаке. Тут интересная история происходит. Облако изначально было заточено под то, чтобы быстро реализовывать требования бизнеса. Да, то есть бизнесу нужно что-то, ему быстро отдали кусок из облака, работайте. Вы платите за это, вы работаете. Зачем вы приходите к айтишникам, к безопасникам, спрашиваете у них разрешение, у них и так голова болит но проблема нашей вот использования облака у нас в том что у нас в украине облако используется в основном для снижения риска то есть это, это, ну, мы в этом смысле выбиваемся вообще в принципе из статистики Европы и общей мировой, там где облако нормально используется бизнесами. У нас облако используется в основном айтишниками, безопасниками, когда они понимают, что риски наземной инфраструктуры, содержание наземной инфраструктуры, они выше, чем риски использования облака. По этому пути прошло очень много компаний, не только которые пережили очень тяжелые времена, да, которые они там уезжали из восточных регионов и так далее. И они уехали оттуда, но продолжают использовать облако, потому что наладить наземную жизнь зачастую гораздо дороже и связано с огромными затратами и теми же самыми рисками. Поэтому у нас вот эта вот штука, ну, то есть у нас вот эта история совершенно противоположна. В облаке Azure на самом деле сейчас, ну, я говорю про Azure, про Office 365 как бы там отдельная история, я говорю сейчас про облако Azure, это инфраструктурные сервисы. Сейчас там ну, под 60 сервисов, и мы иногда очень слабо себе представляем, что там сейчас происходит, потому что постоянно идет обновление, новые услуги, новые сервисы, и это все идет потоком, поэтому мы как бы очень примерно себе понимаем, что там сейчас есть. На самом деле в облаке Azure можно реализовывать ну, практически все. Ну, то есть от инфраструктуры, от инфраструктуры, то есть, допустим, виртуальные машины на Винде, на любых Linux. -ах. единственное, у нас AX нету. Да, вот тем, кому интересно, да, у нас нет. Вплоть до сервисов очень высокого уровня, ну, в смысле, очень узкозаточенных бизнесовых сервисов, типа конвертации видеопотоков, какой-то очень навороченной аналитики и так далее, и так далее. Кроме того, в Ажуре сейчас больше 3000 приложений, которые вы можете задействовать. Ну, в частности, по то, что касается безопасности, это вот, например, вот очень популярные приложения, то Баракуды, Семантика и так далее, и так далее. Вот Баракуда это един, ну, едва ли не сейчас не топ продаж из Ажур Маркетплейса. То есть ее используют, допустим, когда выносят в ажур что-то и используют баракуду в качестве фильтра трафика там, и защиты и так далее. Все это приводит к чему? К тому, что ну, как бы, с, э, сценарии использования облака они подразумевают следующие вещи. Зачастую это дешевле, но ну, для этого нужно с умом подойти к вопросу, да? то есть нужно аккуратно считать, это однозначно менее рисково с точки зрения безопасности данных и рисков содержания наземной инфраструктуры. Это очень, иногда это очень элегантное решение, особенно связанное, с, допустим, с идентификацией мобильных пользователей, да, когда вы отдаете аутентификацию в облако и используете облако в качестве прокси а, для своей наземной инфраструктуры. А, с точки зрения безопасности а, у Microsoft -то есть такие, это на самом деле очень длинная дискуссия, как Microsoft подходит к безопасности. А, я это все очень быстро пробегу. А, как бы у нас очень серьезная безопасность физическая. Те, кто бывал в наших дата-центрах, знают, там достаточно сложный процесс попасть в Microsoft дата-центр. То есть это и система видеонаблюдения, и значит, резервное питание и так далее, и так далее. С точки зрения сетевой у нас как бы трафик шифруется не только при выходе наружу, но и внутри, при, при допустим, общении между виртуальными машинами. У нас защита от DDoS атак, как бы с DDoS атаками это вообще отдельная история. Сайт, который размещен в Ажуре, можно положить, потому что Ажур не понимает, что вот данный трафик является DDoS атакой. Ну, как бы классический пример у нас был с одним из наших клиентов, у которых там жил веб-сайт, их начали класть э, целенаправленно. Ажур не понял, что это DDoS атака, потому что это был слишком слабый всплеск на глобальном уровне. Поэтому как бы Microsoft Подумал, ну, там что-то, наверное, у них там какая-то акция, да, то есть у них там всплеск какой-то, а их, значит, целенаправленно клали и требовали денег. Ну, как бы поставили баракуду, то есть взяли, взяли триалку, на триалке баракуда отбили атаку, ну вот так. А, значит, предотвращение, то есть система предотвращения взлома в данном случае опять же очень длинная интересная история по поводу того, что у Microsoft есть команда синих, команда красных, команда красных пытается взломать ажур, команда синих защищает. Вот они этим сделаны, а и Microsoft за это платят. То есть э, как бы они этим занимаются каждый день, при этом значит по -по постоянно проводят penetration тест, значит облака. Ну и так как бы весело решают вопросы безопасности, то есть на уровне платформы, по крайней мере. Изоляция данных друг от друга, то есть на уровне Azure Active Directory, это наш глобальный сервис, который разделяет право доступа не только внутри организации, но ну и между организациями, то есть э, за это ответственны. Защита данных, у нас есть репликация внутри дата-центра, между дата-центрами. То есть на самом деле говорить здесь очень много чего. Аудиты, Azure Security Center, это совершенно новая штука, появилась пользователь Ажур, клиент Ажура теперь имеет возможность на единой консоли э, отслеживать все алерты безопасности, которые приходят не только от внутренних систем безопасности рас, рас, ну, расположенных у клиента, например, там, антивирусы, но и от майкрософтовских систем сканирования трафика, там и так далее, и так далее. Но вот я почему пробежал это, потому что по факту все это зашито вот сюда. То есть все вот эти вот навороты, и технологии и так далее, они зашиты вот вот в этот вот список, значит, соответствия требованиям по различным там стандартам. А, обратите внимание, что у, именно у ажуровская а, вот Ажуровский сервис, он соответствует там, ну, практически всем, ну, которые, по крайней мере, я о них слышал. А, там ISO 2701, 27018. А, в частности, Microsoft поставил его в соответствии с требованием PCI DSS. Не вижу, где он. А, да, PCI DSS Level 1. Там есть очень интересные такие стандарты, связанные, допустим, с защитой данных медицинских, да, то есть это требования медицинских институций, допустим, там, штатов и так далее. То есть вот все вопросы, связанные с безопасностью, это вот сюда. То есть мы... Вот это наш короткий разговор о безопасности. Microsoft просто показывает этот слайд и говорит, вот, мы соответствуем этому. На самом деле за этим скрывается просто то, что мы здесь не вполне понимаем количество вопросов, связанных с, с обеспечением безопасности, поэтому мы оперируем вот этим, вот этим слайдом. По факту, что это означает? Там есть один стандарт 27018, разработанный специально под провайдеров облачных услуг. По-простому это означает следующее, что клиенты всегда знают, где расположены данные. То есть, несмотря на то, что у нас глобальный сервис по всему миру, вы как клиенты всегда знаете, где находятся ваши данные, и Microsoft не имеет права их куда-то выносить э за пределы геолокации. Microsoft обязан предупреждать клиентов в случае требования, допустим, каких-то силовых ведомств или госструктур или кого бы то ни было о доступе к вашим данным. Есть статистика, которую Microsoft аккуратно ведет, кому когда было там отказано в доступе или кому какие данные были предоставлены. Но по факту все это говорит о том, что Microsoft обязан уведомлять клиентов, если ну, есть запрос на доступ а, кроме того, что как бы вот само облако используется в качестве disaster recovery, да, или как основная площадка, или запасная площадка, ну, в любом случае для снижения рисков, а, в последнее время облако еще используется для аудита. Это такая вот интересная идея, как менеджмент as a service, то есть управление как сервис. Смысл его следующий. А, Куча телеметрических данных, которые порождают ваши системы, вот операционные системы, они, скорее всего, просто либо не хранятся, то есть они хранятся какое-то yeah, время, но потом, да, спасибо, ну потом убиваются. Смысл следующий: вы можете их сгружать в облако и посредством сервиса, который называется Operation Management Suite, вам будут выдаваться некие советы по настройке ваших систем. Например, это очень полезно, да, допустим, для Assessment AD для ассессмента SQL сервера, для change трекинга То есть, когда вы четко понимаете за последние там, несколько месяцев, кто что менял, что происходило и так далее, и так далее. На земле обычно этого не делают. То есть не хранятся логи такой глубины, такой подробности на земле. Просто ну, для этого жалко место. В облаке не жалко. А второй момент – это то, что облако можно использовать для disaster recovery, для автоматизации фейловера. То есть вы не просто сгружаете в облако виртуальные машины, допустим, и храните их там на всякий случай. Вы еще и автоматизируете сам процесс фейловера. То есть, если что-то случается с наземной площадкой, автоматом можно поднять э, системы либо в облаке, либо на второй площадке. Можно так и так. При этом автоматизация будет лежать на ответственности облака Microsoft. Естественно, вы настраиваете э, порядок подъема, перенастройку в сети и так далее, и так далее, все смежные вопросы. Uh, disaster recovery можно сделать в облако Microsoft, можно сделать между двумя площадками. Опять же, есть сервис, который это дело решает, называется Jour Side Recovery. Uh, опять же, вот продолжая uh, тему, которую поднимал Дмитрий в предыдущем uh, докладе, постанова НБУ. На самом деле, опять же, возвращаясь теперь, как это, uh, какое это значение вообще это имеет для банков? Uh, причем, причем здесь банки, если банки связаны там постановами НБУ. На самом деле для меня это вот э, самая большая загадка, это как при вот этих установок НБУ банки могут использовать вот это. Когда это именно информация о транзакциях, это именно информация о транзакциях. Все, кто использует Visa, MasterCard и SWIFT, нарушают постановку названия. Ну, либо я что-то не понимаю, то есть это мои, как бы, может быть, я действительно не до конца это прокопал, вот, вот, этот вопрос. Мне кажется, что это напрямую противоречит постановам Нацбанка. Поэтому, как бы, к тому, что можно использовать в облаке для банков, вот на самом деле сценариев очень много. Я говорил вот вначале, что встречаются очень элегантные вещи, вот реально интересные сценарии. Например, удаленный доступ к системам. Мы совсем недавно реализовали проект не с банком, а с Телекомом, когда нужно было дать доступ к внутренней корпоративной системе компании для внешних подрядчиков и служба безопасности, а там, поверьте, были такие ну, зубры, на трес отказалась пускать внешних как бы партнеров внутрь корпоративной сети, это было логично. То есть что мы предложили, мы предложили опубликовать интерфейс системы, толстый клиент через облако. Это было просто, это, было не, это не противоречило как бы, принципам службы безопасности, это не связано с персональными данными, это не связано, допустим, с информацией о транзакциях. Вы просто даете доступ через облако в виде как прокси. Еще, допустим, мобильные приложения пуш-уведомления. То есть, опять же, если вы делаете рассылку, допустим, при помощи смс подумайте, может быть, пуш-уведомления наверняка будут дешевле, хотя они будут, ну, у них будет такой же самый рич, то есть это будет приходить на мобильные, на мобильные устройства и так далее. То есть, на самом деле, помимо вот этих всех систем, связанных с core-бантингом, есть еще целая куча сценариев. По кейсам, буквально одну минуту, по кейсам то, что мы сейчас можем представить, на самом деле распадается на несколько типов решений, которые используют банки. Первое, это фронт-энд, то есть это вынос веб-интерфейса э веб в облако, просто потому что, чтобы его там дедосили, у него там была своя защита, э IT бы с этим не, э не морочилась. Допустим, Кредобанк Банк у нас открытый кейс, публичный, это вынос второстепенных систем. Они начали с системы удаленного обучения для пользователей банка и там, продолжили там, другими системами второго плана. Это, допустим, обмен, обмен документами с клиентами банка. То есть речь идет о том, что каждому клиенту выделяется свой, как, бы, там, как называется, кабинет, да, там они хранятся в зашифрованном виде, и это все выносится в облако и шифруется там. Есть еще один большой кейс, связанный с анализом рынка. Это вот опять же Дмитрий упоминал это. То есть, когда в облако, облако используется для параллельных, параллельных вычислений, для выноса множества информации, которая на самом деле не связана с клиентами, а скорее связана с анализом рынка как такового. То есть, там может быть нахождение каких-то новых маркетинговых... Там, предложений и так далее, и так далее. А, кстати, не могу не сказать, что вот известная компания Temenos, ну, которая core система, вот у нее есть вариант, который работает в облаке Temenos 24, то есть можно, в принципе, банк вообще устроить в облаке и там держать core-систему, ну, по крайней мере, в Европе. А, если у вас будут вопросы, связанные с решением по безопасности не только ажурных, но и офис 365, вот здесь вот есть такой адресок, ITSS.UA, это Microsoft.com. Пожалуйста, пишите, на этом, на этом адресе висит несколько людей, поэтому вероятность ответа будет немного выше. Вот, поэтому, пожалуйста, пишите туда, постараемся вам ответить. Спасибо огромное.